Ребята, всем привет! Сегодня по гулу, что гудит сзади. Периодично возникает этот вопрос у людей. Что может гудеть, как отличить? Ну, что может гудеть сзади? Гудят в основном подшипники полуосей. Гудит редуктор, его пара, его подшипники. Ну, и также здесь может гудеть, можете перепутать с гулом подвесного подшипника. Ну, давайте все по порядку. Начнем с редуктора заднего моста. Гул, который возникает в нагрузке. Вот сбрасываете вы газ, не выключая скорость, так как сказать, торможение двигателем, или же сбрасываете на нейтралку, машина катится, звука этого нету, только включаете передачу, добавляете газ и слышен этот вой. Этот вой возникает в основном при износе главной пары. Может гудеть при разных скоростях, все это индивидуально, все зависит от состояния износа. Может гудеть там от, к примеру, от 40 до 60 км в час, может от 40 там, до 70 или же там, до 90, а потом свыше 100 этого гула нету. Вот такие симптомы износа главной пары. Значит, если же при нагрузке гула нету, а вот, например, гул появляется при сбросе газа на скорости. Как говорится, вот так торможение двигателем вы делаете. И появляется вот такой вот гул, то это в основном возникает из-за открученной гайки хвостовика, отпущенной гайки. Хвостовик у нас гуляет туда-сюда. И вот возникает вот этот гул. Или же изношенные подшипники хвостовика. Тоже может возникать вот этот гуляние, перемещение хвостовика. И при сбросе газа, при торможении двигателем возникает вот такой вот. Также подшипники хвостовика могут гудеть постоянно в редукторе. Все зависит от их износа. Могут они и хрустеть, и трещать, ну, при различных скоростях, все индивидуально. Но вот в основном они гудят, подшипники, ну, как бы постоянно, не так, как главная пара, вот, или при сбросе газа там, или же при нагрузке. Но тут также могут и гудеть и подшипники полуоси. Здесь уже надо заезжать на яму и определяться точнее. Подшипники полуоси, кстати, это опорный подшипник. И он, ну, как бы независимо от нагрузки, опять же, все от его состояния, что там с ним произошло. Или же смазка закончилась, он будет гудеть. Если же сепаратор рассыпался, разбежались шарики, то в некоторых моментах и трещать будет, и хрустеть. То есть все зависит от его состояния. Тут, чтобы уже определиться, нужно заезжать на яму, на подъемник, подвешивать колесо, залезать под автомобиль, включать передачу и определяться точнее, из какого места исходит гул. Ну, в общем-то, по подшипникам полуоси встречалось мне такое, случалось со мной, что приходилось на рассыпанном подшипнике полуоси, так сказать, вылетел сепаратор, рассыпался, шарики бегали там внутри подшипника хаотично, то я проезжал аккуратно там с определенной скоростью, с минимальной, около 50 километров по трассе. Ну, то есть, как бы звук появлялся разный, как-то он менялся, но звук был постоянный. Постоянно что-то хрумтело там, постоянно трещало, под горку как-то усиливался, с горки спускаешься, как-то меньше становился. Но явно было слышно, что звук исходит от левой стороны, не со середины автомобиля, а вот именно с левой стороны, как говорится, жопой чувствовал. Опять же, в редукторе есть подшипники дифференциала, тоже они могут гудеть.
гудят чуть по-другому. Как бы опять же все, это подшипник, это все зависит от его состояния. Может и хрустеть, может и такое впечатление, что что-то не смазано, или что-то задевает, шаркает, что-то шоркает внутри. Опять же, тут надо определяться, откуда исходит гул. Если со средины автомобиля исходит гул, заезжать на яму, становиться и прислушиваться. Все это. Если гудит у нас подшипник полуоси, понятно, гул будет, треск, хруст издаваться отсюда. Если подшипники трещат, гудят дифференциала, редуктора заднего моста, хвостовика, понятно, что конкретно будет исходить отсюда. Главная пара редуктора также может гудеть от неправильной регулировки. Но тут опять же, самому лезть регулировать не стоит. И вылечится ли этот гул регулировкой, тоже никто вам не даст гарантии. Потому как, никто не знает, сколько редуктор прошел вот на неправильной регулировке. И все это вам скажет мастер. Может и вылечиться регулировкой, а может уже и не помочь регулировка. К вопросу, что засыпать в задний редуктор, чтобы он перестал гудеть. Люди начитаются, что туда стружки какой-то засыпать, разнообразных присадок, что оно вылечится. Я так понимаю, что в 99% из 100 эта хрень не помогает. Никакая ни стружка, ни дорогущие присадки, ничего это не поможет. Это как мертвому, говорится, припарки. Поэтому не стоит сюда ничего засыпать, доливать и надеяться на лучшее. Лучше, еще раз скажу, обратиться к мастеру. Или же приобретать другой редуктор, что в общем-то сейчас не проблема. Проблема, понятно, что их выбрать из бэушных. Но это уже, как говорится, дело техники, дело вашей смекалки, где это найти. По подшипникам полуоси. В основном, бывают редкие случаи, когда такого не происходит, но в основном перед тем, как загудит подшипник, то есть начнет издавать какие-то звуки, или же вообще рассыпется, разбивается сальник полуоси. Разбивается сальник и начинает сочиться масло трансмиссионное. Поэтому обратите на это внимание. Если у вас здесь уже не вот так, не потно, а прям уже течет масло, то готовьтесь к тому, и это 90% из 100, что скоро придется вам осуществлять замену подшипника. Ну и конечно, чтобы в будущем не возникало у вас проблем с гулом редуктора заднего моста, проверяйте изредка хотя бы уровень масла в редукторе. Доливайте по надобности. В подписи и в комментариях к видео оставлю ссылки на видео, где я делал, как заливать, что заливал в редуктор заднего моста. Также оставляю ссылку на видео, где я показывал, как заправлять маслом КПП, коробку вазовскую, пятиступку в частности. Поэтому переходите по ссылкам, смотрите. Подписывайтесь на мой канал, оставляйте комментарии по этому поводу. Всем удачи на дорогах, удачи в ремонтах, до следующих видео.